Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Na wieki wieków. Zagram dwie kolendy po białorusku. Jedna ma tytuł Na kaliady, czyli w czasie kolęd, można tak przetłumaczyć. У хлевчику, где холодная зябка, где по пути не заплытал павук. Мать их сповила, малое дитятка, с пятьми живёлый на сене хлопчук. Что бы снил небо рада маленький, може анёлу, что икнуться узвыш. Типа тлеем, гэты город старенький, може Голгофу, а може той крыш. На коляды у тишині об'явився нам Бог з вишині. На коляды прямо з небес нам з'явився Господь Христос. На коляды у тишині об'явився нам Бог з вишині. На коляды прямо з небес нам з'явився Господь Христос. Теперь, коли люди поснули, коли пригожа так ветер грає, облачно сердце народу махує, Господь Иисус без тревоги засне. Снится навколе солодкие мары, а в вызволении от хлопота бед. А в Вифлееме решетная мама, Господь Христос прославляет свой свет. Говорит разом. На коляды в тишине объявился нам Бог с вышини. На коляды прямо с небес нам з'явився Господь Христос. На коляды в тишине объявился нам Бог с вышини. На коляды прямо с небес нам з'явився Господь Христос.